Всем привет! Меня зовут Данил и с вами компания Река. Мы находимся в доме и здесь у нас вот непосредственно входная дверь. Хотел бы вам рассказать про практичное решение, это вот про такую вот навесную тумбу. Чем она удобна? Первое, что она висит в воздухе, под ней очень легко и удобно мыть. Второе, что в ней есть такие вот шкафчики, которые открываются, сюда вот все складывается, все ключи, все, что вам не нужно. У вас здесь очень практичное, хорошее пространство появляется.